вы ей, кем вы пишаетесь? А можно без истории, а про 9-ое высказывать? А я це... А, про про ж про... а вы ж... Выбачте! А вы... Вы тільки что про СССР... Вы мне не будете рассказывать, ну, что я буду говорить. Ну, позвольте, да. Да, сказать, я да. буду говорить то, что бажаю пожалуйста, за потребность. Пожалуйста. Прошу вас да, Разрушать и сжигать до тла. Все населенные пункты в тылу немецких войск на расстоянии 40-60 километров в глубину от переднего края и на 20-30 километров вправо и влево от дорог. Подписал Сталин Шапошников 0428 17 листопада 41-го В каждом для уничтожения населенных пунктов в указанном радиусе. Бросить немедленно авиацию, широко использовать артиллерийский минометный огонь, команды разведчиков, лыжников, партизанские диверсионные группы, снабженные бутылками с зажигательной смесью, гранатами, подрывными средствами. А теперь звит про выполнение всего наказу. Донесение хода выполнения приказа ставки 0428 на 25.11. Швидко, оперативно. 25 ноября 1941 года. Секретно, номер 0324. Название пунктов, какими средствами уничтожено. Разрушено ТВВ, два пункта. Сожжено полностью войсками, 4. Не на 4, тут 15. Осталось 5-6 домов. Один, значит полный список 53 населенных пункта. Кто доповедает? Командуючий військами Западного фронту генерал армії Жуков, член Воєнного Совета Булганін. Так одного цього документа, одного його достатньо, щоб з одного боку товариші Сталін і Шапошніков, Шапошніков вже до того моменту помер, царство небесне, а Жуков і Булганін були в здравії, в доброму здрав от цього одного документа достатньо, щоб ці... Господа товариші сіли поруч з кейтерем, тому що вони військові злочинці. І ви пишаєтеся спадкоємцями цих військових злочинців. А що стосується тих, хто реально воював, не ті, хто виконували ці злочинні накази. Бо вони теж, той, хто виконує злочинний наказ, він теж злочинець. А от ті, хто воювали, хто в чиї спини стріляли за градотряди, Отіх треба поважати. Ті, хто воювали в будь-якої армії, це Хорошо. люди святі. Хорошо. Але тих людей, тих людей зараз залишилося по пальцям от в селі, де моя мама живе, цих людей вже нема. Ну, понятно. Їх по понятно. пальцям одної руки треба. А Куленюки і жесніми, бо є в Україні біля 10%, я не люблю це слово електорат, біля 10%. Рештки отого от колишнього комуністичного виборця, їх біля 10 відсотків. Вони зараз, ну вони зараз не мають за кого голосувати. Так от хлопчаки вирішили під себе хлопчики цей електорат забрати. я І правильно зробили і не треба перебивати. Возвращаясь к 9 маю. Нападали-то, я говорю, на молодых людей. Значит, на... жодной жодно скары с боку ветеранов не зафиксировано ни в милиции. Нет, почему в... На, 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 на... На... Ложь, ложь, не почему? на, не правда. Не в милиции, ну, не правда. прозвище. Кто, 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 из ветеранов, участников боевых действий, пятницу, в Немеччину, пятницу приезжает, в я еще раз говорю, в пятницу Проглячу приезжает герой да, Советского да, конечно, Союза. Будь ласка, информация. я читаю засобы массовой информации. Какое это все отношение, все эти исторические справки, лживая какая-то чушь там. Это не отно... чушь, это документы. Относится к непосредственно. Хорошо. Как там хулиганство, ну, ну, варварство, которое было 9 мая? Я звертаюсь вот до всех зараз. Потому что такая вот пропаганда, которая идет, например, Галичина СС-дивизия, да? Значит, все мешают, все докупы. Это червоно-черный прапор, АУНУА. Українську повстанську армію, яка була сформована тільки в 1942 році. СС Галичина а ниже, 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 ніякого відношення не має До ОНУНЦО, до этого прапора. Вона не має ніякого відношення до УПА. розумієте? Тоб... Дивізія я... СС Галичина. А, да воно тут? а, галичина? а те люди, галичина? Оно... А он УПА ветерани, які, да, да, які да. ми закликаємо, щоб... Это как побраталась, как в Польше. Армия Краева побраталась со своей Людовика. Разумеете? Это Олег, народ вы знаете, почему я сейчас вспоминают. А сейчас я все скажу. в мешанину. Не-не-не, а это, принес... все не, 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 не. это ну, знаете почему? Я вам скажу, это так же, как говорят большевики и коммунисты. Угу. Говорят, большевики коммунисты. А в принципе, это одно и то же. И так, вот же? У нас... так же это. Бандеровцы... Или там СС Галичина, а в принципе... не СС Галичина. Вот у нас по по Крыму, вот зачекайте, честно, у Вот идут чествовать дивизию, а кричат здравец Бандеры. Mm -hmm. Ну, в принципе, одни и те я же, же люди. часто люди. у нас Крыму почему вспоминаю. Дивизию СС С... вот, величина у... украинский э, комитет. Но ну, мы, ну, ну, э, ну, мы не будем у... слушать его. Ну, это не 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 зачем зачем ну, ну, ну Бандера? Ну, да потому что одни и те же люди. до формирования дивизии СС величина не И Хорошо. Этот Власовский прапор постина витая по Симферополю, по Крыму ну, не Почему? Потому что это ветераны 5-го. Про этого СС э -э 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 эскадрон. Лас? Ласовский Лас. прапор. Трехколеровый вот этот. В смысле Лас... Петра Первого? Нет, так, Ласовский нет. прапор. Это же он вел. Которого Петр голландцы I. украли, правильно, да. Нет, ну Значит, так Петр Первый. Пятый, I? симферопольский, казачий эскадрон, СС под ним выступал, тут по Крыму лазил. Этот, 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 Шалибалиева полковника, войск Абвера был, и так и Они все ходили по нет, Если так власовские так. уроды, которых осудила и Россия, и Украина, носили э, триколор, то они присвоили его себе на тот короткий период, пока они воевали против собственного народа. Говорят, что Украина все-таки это две Украины как минимум, а то и три. Как вы думаете, Олег? Вы ну, знаете, вот думаю, сейчас что... сегодняшняя дискуссия, вот такой вот разговор, опять же подчеркивает, что вот восточная Украина это одно... Украина ну, единая. А вы впевнены, что, что вы расписываетесь? Я, а я где живу? Я что, приехал Нет, ну сюда, мы же и... говорим о большинстве. И выбачьте, выбачьте. 100 тысяч, нехай будет 200 тысяч крымчан, уважают вот наши идеологии. А сколько мы... во Львове? В поддерживают вот то, что Но больше бы, тысяч, чем... Чем... Держит, вот, так само, я так думаю. Само, а вот. право в том, да, что да. при Владе там больше поддерживают их. Да. Больше, Львове чем 15. При Владе находится украинцы, разумеете, каким народ Украины. Мы, мы сейчас свободу Но мы вас послушали, даже не перебивали. Теперь я хочу одно сказать. Мы можем долго углубляться, этот спор будет бесконечный, исторический. Факт только один. 9 мая приверженцы дивизии СС Галичина, Бендеры, ОУНУПА, это не имеет значения, а это были одни и те же люди, что 28 апреля, что 9 мая, что 1 мая они готовились еще к противостояниям. Они избивали стариков, они избивали львовян, которые думают по-другому, они нападали на женщин, они готовились к этим провокациям, кидали дымовые шашки, подкладывали под колеса автобусов, заготовленные шипы, и Ар все арматура сбегали. Армату Зато... Это, да. э это, это теперь никогда. Да? Я думаю, что теперь никогда не повторится, потому что они перепуганные. <как> вот эти господа, э которые сейчас здесь, здесь, они даже не скрывают того что они поддерживают эсэсовцев, поддерживают предателей из Аунупа, который воевал против собственного народа. Они не скрывают. Вот, ну, упани, ну, можно, не ну, входите упани, в историю. Упани, сейчас упани мы правильно. Я, я не был я, я, я не перебивал. Я не перебивал. Я не воевал. Я не, по... не, не перебивал. Я право на ответ. Я не перебивал, но я еще не договорил. Так вот, установленный государственный праздник 9 мая. И я вам скажу, господа украинские национальные что вы будете его праздновать, что мы заставим вас уважать красный флаг победы, не Советского Союза, а Красное Знамя Победы. И вы будете уважать, если нам надо будет сто раз приехать во Льву, мы сто раз туда приедем. Значит, э... Но те ветераны, которые с нами были, они будут ходить теперь на Холм Славы и э, на Марсово поле э, с высоко поднятой головой. Это вам обещаю. И здесь будет то же самое. И сюда ни один бандеровец не проникнет, потому что нечего ему делать. Я бандеровец, ну что? Я бандеровец. Проникли как-то Да я тут жил, охренные крымчане. крымчане. И он бандеровец. Это пережившие. Это пережившие. И мы дети бандеровцы. И мои друзья бандеровцы. Сергей, не вас накажут. Мы сейчас углубимся в историю. Не надо это сказать. Я не, я повинен быть повис. Пожалуйста, пожалуйста. Вы очень хотите выступить, Пожалуйста. Від о, пожалуйста тока будь Українська добро, повстанська кратко. армія ніколи не воювала проти свого народу. Підкреслюю ніколи. Хорошо. І українська повстанська армія ніколи не воювала ні під якими іншими прапорами, крім червоно-чорного і синьо жовтого державного права. Тому ну, нічого я, я хочу про Бендеру що таке сказати, що він всю війну. 41-го да, року просидів в Канцтабарах за Україну. Гітлер його туди посадив, розумієте? Всю війну він просив до Канстабара. Як же він сьогодні воювати, він сміється. Ну... Со ніхто не до, до початку 45-го року Бендера сидів в Концтабові. <рес> а потім... Два брата Бендери потім... загинули в Концтабові. Вони сміються, тому що це їхню маячню спростову. Те, що вони тут говорять. Слушайте, ми поміримося чи ні? А я з ними не сварив... И я что люди тихая. на работе. Нет. Я не <laughs> могу с ними свариться. Хорошо, на 9 мая что будет? А для меня это ну, не свято. Я не собираюсь сюда ходить. Якщо для Львови я для Украины в жовтні месяце вот. свято. Вот. Во Львове вот что, будет. что будет? Замечательно. А нет, э, еще будет 20, 22 июня туда обещали харьковчане поехать? И правильно сделают. Пускай да едут. Едут. Вы знаете, замечательно будет, если вот Уважаемые оппоненты, 9 мая останутся дома, пойдут на дачу, куда-то еще, но не выведут студентов, фанов футбольных клубов Ультрас, не привезут киевских болельщиков за деньги Екатерины э, Чумаченко. Понимаете, как в этот раз было? Это неправда. Правда. Да, правда. Да. У меня сам сын это правда. Коса. Я Ты это знаю, приезжай. я это слышал лично. Ну, ну, я ц... два дня во Львове был до 9 мая. Я я, стоял, прошел, по... я мая это, это, знаете что? Это, Если сейчас вальника, идет следствие, компасы, то следствие да. установит. Но, я да. Давайте подождем о фактах, говорить потом. Когда станет что Львов уже четко что... доложил сразу все. Позит сразу после долго случившегося долго. опять начали говорить о том, что а может быть федерализация Украины не могла бы поспособствовать не. снижению вот этого накала между Юго-Востоком и Северо-Западом? Не будет федерализации. Не будет Я это не вообще не будет или это вы хотели бы, чтобы не, не было? будет, было? Не будет. а, вы, а с... какие накалы? Вы а не мали. Когда мы заставим их уважать, ну, зачем вы говорите, тогда не будет. Не говорите все вместе, потому что не слышно. Пане ведущие, как только певная группа людей перестане бути на певній роботі, то все буде так, як було за п'ять років президентства Ющенка. Коли у Львові ніхто не заважав шанованим справжнім ветеранам покласти квіти, куди вони хотіли. Жаль, бо не було, жаль, я не взяв матеріали, не принесло, бо, бо як відмічали бо бо там. День ніяких, в ті е, вибачте. спецпоезде, какие туда Хорошо. ездили. Хорошо, спасибо. Время Стать заканчивается. Хорошо, вы хотите сказать по поводу этого? А, как насчет федерализации? Да, вот мы на, э, ну, я, я думаю, что Украина унитарная держава, и я так, на мою думку, что такого супротива республика. у нас правда нема. Який Он штучно роблится, разумеете. Шо, шо, штучно, провокация убрал. была сделана во Львове 9 травня. Такий ні буде такий вигляд. Мабуть, так краще, щоб ви від цих Соціальні. соціальних проблем, які сьогодні в країні. Знаєте, не зв'язують не тільки саме з 9 травня. Різний язык, різна релігії, а про мову а я... вже не да, не а а ніхто не говорить. Да ніхто не говорить, хто про мову вже не говорить. Ніхто не говорить про це. Ви самі спитали, чому в моїй газеті і російською, і українською мовою. Я говорю, мені перекладає, якою статтею написано таке договір. Гаразд, спасибо. Нема проблем. У нас осталось буквально по 20 секунд, uh, Володимир Петрович, сьогодні 23 числа, отмечают вот, представители этой стороны, День героев. Они всегда отмечают свои поражения. Сегодня, в 1938 году, генерал-лейтенант Судоплатов уничтожил бандеровского преступника Коновальца. И они отмечают смерть Коновальца. Это вы к чему? Это к тому, что антифашистское движение имени Павла Судоплатова, Появляется сегодня в Крыму. Хорошо. И оно будет и пожалуйста. работать. Может, и не будет. Мы вычистим мозги, и особенно у молодежи от этой бендеровской нечисти. И когда вы начнете уважать, а мы вас заставим уважать вот. георгиевские ленточки. Вы, большое. Я не знаю, дорогие друзья, я обращаюсь уже Дальше к нашим стопор, телезрителям, да. но стало ли вам понятнее Дальше. позиции, Дальше. две достаточно непримиримые позиции и а, их взгляд на 9 мая и на... Будущие взаимоотношения и между двумя частями Украины, и между людьми, вот, придерживающиеся вот таких диаметрально противоположных э, позиций. Но слово «заставим» это, мне кажется, не ведет вообще к взаимопониманию. Н не удастся никого убедить, может быть, но заставить вряд ли.